7 июля, четверг. Время 15:13. На западе. Это хорошо гремит. Сейчас дождь начнется. 4 часа. В течение часа. О, как хорошо гремит. Так высоко летает. Ого! Вот, сейчас гром будет прям. Время 15:20 на западе. О. Хорош гром. Очень громко. О! О, как. Хорошо. Время 15:24. Yes. Время 15:50. На юг. Время 15:57 на западе. О. Есть. Так гром будет. Красивая молния и очень громко.
16:08. О! Нет. Время 16:18 на юге. Чего? Идет сильный ливень. О! Красивый молния, очень громко. Ого! Ого! Это пират! Короче, время 16:26. Был сильный град. Еще идет. Ого. Все темнее и темнее. Прям как ночью. И как побахнет. Время 16:34. Нам кажется вечера, а на самом деле днем. Чё-то страшно становится. Ничего себе там. Весело. Сейчас гром будет. Три, два, один. Вот тут прям очень весело. Ого. Ого, сейчас. Да где вы сверкаете? А куда вы? Стойте, Лина, вы...
Идеально. Шестнадцать 43. Потихоньку светлее, но свергается несколько раз. На западе. Ну хоть здесь хорошо спасает. 16:50. На западе. Продолжай. Ого. Время 17:13. На севере. Время 17:28. Громко. Сейчас было красиво. Сейчас красиво было. Всё. Время 17:33. Сейчас гром будет.
Время 17:37 на западе. Время 18:03 до сих пор не прекращается. Опа! Время 18:09.